Шановна аудиторія, мені випала щаслива нагода звернутися до вас та, зокрема, до молоді, яка народилась на початку ХХІ століття. Враховуючи романтично-прагматичні настрої нового покоління, відразу ж розпочну розмову з можливостей, які відкриває для вас спеціальність російська мова та література з додатковою англійською мовою. Студенти вивчають дві світові мови російську та англійську. До того ж, значну частину навчального процесу охоплюють курси історії зарубіжної літератури і окремо історії російської літератури. Як показала практика, професія вчителя-філолога по-справжньому універсальна, що позитивно впливає на процес працевлаштування. Наші випускники успішно працюють вчителями. Журналістами, акторами, редакторами видань, викладачами. До речі, п'ятеро кандидатів наук кафедри російської філології та зарубіжної літератури випускники цієї ж кафедри. На нашій кафедрі навчаються іноземні студенти із Туркменістану, Китаю, Конго, Росії. Думаю. Що вас цікавить можливість отримання стипендії, наявність їдальні, пропозиції відпочинку, участь у художній самодіяльності та спортивних змаганнях. Всі ці складові студентського життя існують і повністю належать студентам. Єдиний нюанс стипендію не можуть отримувати студенти, які майже забувають про навчальний процес. Оберіть професію і станьте професіоналами. А ми. Выкладачи кафедры российской филологии та зарубежной литературы вам допоможем. Я очень много читала, и именно отец меня надумал не просто читать, а брать писателя, которых, которые будут у вас в школе читать. Вот тогда с тебя будет долго. Я с детства мечтала о том, чтобы моя работа заключалась в чтении книг. Когда я немного повзрослела, я поняла, что взрослым за их работу еще и платят деньги. Это вообще стало пределом мечтаний. Сейчас моя работа тесно связана с чтением, при том разной стилей. И я за это получаю деньги. Я счастлива. Сцена театра и актер – это всегда приносители того правильного литературного языка, который должен существовать в современности конечно, я очень рад, что я закончил наш Белорусский педагогический институт, мою любимую кафедру, факультет иностранных языков, русская филология и зарубежная литература. Я долго сомневался, достоин ли я этой кафедры, этого образования, этого звания. Я счастлив, что у меня появились такие педагоги, профессионалы своего дела, более того, люди высокого высокого качества, который мне нужен Без них, наверное, было бы сложнее овладеть своей профессией, потому что они научили меня, что такое стилистика, что такое разговорный культура речи и многое-многое о что так пригодилась моя профессия. Я рад, что я буду нашего преда. В свое время я не знал, кем я хочу стать, в какой университете поступить но на уровне подкорки понимал, что моя жизнь должна быть связана с педагогией, с языками. Именно поэтому я поступил в педагогический университет и стал частью группы равных 6 В своем выборе я не ошибся, думаю, и хоть сейчас я не учитель, не преподаватель, но с языками моя жизнь связана. Я журналист и, в последнюю очередь, думаю, благодаря нашей родной кафедре, благодаря нашим преподавателям. Я закончила педагогический университет в 2015 году. Получив специальность педагога, я и решила работать в этом направлении. Сейчас я учитель русского языка и литературы. Учиться было сложно, но интересно. Работать не менее легче, но также интересно. Сейчас я действительно убедилась, что обучение – это двухсторонний процесс. Я учу детей, дети учат меня. А прийти к общему мнению нам помогает язык и литература. Наша кафедра открывает перед вами буквально целый мир, и в прямом, и в переносном смысле. Знание двух иностранных языков предоставляет вам возможность путешествовать, общаться с интересными людьми, принимать участие в программах обмена опытом. Наша кафедра поощряет участие студентов в различных конкурсах, олимпиадах, конференциях по всей Украине. Поэтому, если вы решили покорить весь мир, почему бы не начать со своей собственной страны? Как сказал Семен Альтов, иногда встречаешь таких людей, что начинаешь чувствовать себя человеком, стремишься стать лучше. Поэтому хотелось бы сказать несколько слов о преподавательском составе нашей кафедры. С одной стороны, это люди, которые с удовольствием научат вас всему, что знают и умеют сами, и сделают вас специалистами в своей сфере. С другой стороны, это люди, которые искренне принимают участие в вашей жизни, переживают и заботятся о вас, как о собственных детях, и всегда готовы выслушать вас и помочь принять правильное решение. Абсолютно искренне можно сказать, что кафедра русской филологии — это одна большая семья, которая сделает пять лет вашей жизни незабываемыми.